Money coming here, You're wasting. Okay. The Для нас большое событие сегодня – это официальное открытие нашего представительства в Закарпатской области, в городе Ужгорода. Это, скажем, первое представительство, которое мы открываем не в городе Миллионников, потом объясним, почему мы сделали, почему мы думаем, что большая перспектива есть в Закарпатской области с точки зрения проката туризма и так далее, не только что связано с Евро-2013, а вообще говорю глобально, потому что мы делаем планы только сказать, на короткое время, а смотрим на наше будущее. На сегодняшний день Эвис представлено 177 стран мира, 10 тысяч прокатных Наши планы развития после открытия нашего филиала здесь, в Ужгороде, мы думаем и планируем на следующий год еще открытие в Западной Украине, наверное, в Ивано-Франковске. И также мы э, думаем еще открыть одну прокатную станцию э, в Крыму, наверное, в Ялте. И еще одну прокатную станцию в Восточной Украине, э, мы еще не решили, какой это будет город, но это, наверное, будет Запорожье. На сегодняшний день станция по прокату работает в гостинице «Прага», где мы с вами находимся. А вот также мы надеемся на развитие аэропорта, который также является потенциально интересной точкой для нас. Возможно, в планах развития именно Ужгородского представительства открытие станции дополнительной на территории аэропорта. Мы уже последний год работаем довольно много над этим проектом, потому что для нас это важное событие. И наши планы, если мы говорим о нашем прокатном парке, это увеличение парка на 25%, 300 на 400 машин. Это обновление нашего парка и содержание стандартов компании Эвис. Это говорит, что машины не больше трех лет на дороге или 100 тысяч километров. Планы наши на 2012 год и в нашем парке будут машины не больше, не по, по срокам больше, чем одного года и до 15-20 тысяч километров. Свежие машины со всех сегментов. У нас на сегодняшний день есть 13 сегментов. משרין רזנך עד סמך פסטיך משרין דור אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה малый класс автомобиля на механической коробке передач. Самый популярный автомобиль в сегменте, представленном Avis e и на сегодняшний день. Вы легко сможете арендовать этот автомобиль. Тариф, ориентировочный тариф от 46 долларов в сутки, в зависимости от продолжительности и других условий и пакета дополнительного оборудования, дополнительного сервиса. Рады вам предложить этот автомобиль в аренду.